Добрый день, суток. Я Гульпан, мне 62 года, я живу в городе Астана. Я хочу поделиться своими результатами. Супер результат я получила от новых продукций Success Siberia. У меня за неделю упали папиллоны. Здесь были здесь. И у меня от кедровитина было у меня аллергический кашель, который многие годы меня мучило. Я не могла в обществе находиться. От духов, от дезодорантов у меня всегда горле першило, и я кашляла всегда. И вот по сей день, с 9 я как начала принимать, через 3 дня они перестали, и по сей день их у меня нету. Кроме этого, я за 1 месяц убавила еще минус 4 килограмма. У меня изменения в моем организме идут. Я в 20 лет родила дочку, у меня были волосы кудрявые. Но за этот месяц, который я пью этой продукции, я волосы трижды стригла. У меня волосы кудрявые, как будто после химии. Заново начали обновляться. Кроме этого, у меня зрение старческое +3 было. И 23 февраля я пошла в оптику, и мне выписали, у меня один глаз +1,5, второй +1 и 25. Кроме этого, у меня муж принимает дековитин Р утром и вечером. Он принимал с 24 января по 23 февраля. 23 февраля мы пошли в оптику у него, потому что очки, говорит, он говорит, что-то очки дискомфорт. И у него оказался очки -4 и 4,25. За 1 месяц он такой шикарный результат получил. У моих детей у всех минусовые очки. В детстве я пробовала их лечить, но мне говорили, что это наследственное. Так как сейчас наследник лечится, я думаю, дети тоже стали принимать, тоже будут результаты. Благодарю, Андрей Артурович, вас за такие вот технологии, за сибирские технологии, которые действуют мгновенно. Это чудо-продукты. Я всем предлагаю, тем более сейчас идет акция, приобретайте. Это не продукты, а чудо века. Благодарю вас за такие продукции. Благодарю.